Шанс на жизнь. В Виннице открыли новое отделение перинатального центра. Оборудовали современной техникой, которая позволяет спасти жизни недоношенных малышей. Теперь специалисты смогут выходить даже новорожденных весом меньше килограмма. Репортаж Алексея Кермана. Родильный зал Елена несколько часов скачет на специальном мече. У нее схватки. Рожать сюда приехала по совету врачей. У женщины серьезные осложнения. У нас был тромбофлимбит трошки фиу Потому сказала, что тут потребно народ Тоже мне доктор подобает. Таких условий для рождения с осложнениями, сахарным диабетом и заболеваниями почек нет ни в одном районном роддоме. Здесь они круглосуточно под наблюдением лучших специалистов области. Надати допомогу. Край важким жінкам на протязі п'яти хвилин повинна бути розгорнута операційна. Має, має місце наявність лікаря-анестезіолога, неонатолога, двох опішер-гінекологів. За год в області рождається около тисячі недоношених діток. Сьогодні для них відкрили нове перинатальне відділення з унікальним оборудованням. Тобто створити їм максимально комфортні умови для того, щоб ці дітки могли розвиватися і рости, так як це мало бути це внутрішньоутробно. Здесь все на высшем рівні. Апарати искусственной вентиляції легких реанимационные системи і інфузіонні насоси дають шанс вижити 80% недоношенных недоношених на это новейшее оборудование новіше почти 5 мільйонів гривень. Це сучасна апаратура, яка дасть можливість нам не тільки виходжувати перечасно народжених дітей, а зменшити їхню захворюваність. Это уже 33-е перинатальное отделение, на которое выделил деньги фонд Виктора Пинчука. Меценат говорит, что даже в самые сложные финансовые для стороны периоды эта статья расхода оставалась приоритетной. Для нашего фонда э, этот проект был перенадеждой. Ну, наверное, самый любимый, самый дорогой. Мы его начали э, ровно 11 лет назад. Я помню, 1 июня 2006 года мы открыли первый центр в Чернигове. И я, когда... Ну, когда мы его открывали, а, в общем-то оборудование подключили на несколько дней раньше. И сразу двойня родилась, 650 и 750 грамм, два мальчика. Сейчас в новом отделении медики борются за жизнь пяти недоношенных деток. А Елена родила сына весом 3 килограмма 850 граммов. Извинится Алексей Керман, Дмитрий Кабак, сегодня канал Украина.